Bonjour, bonjour mesdames et messieurs, et merci d'être venus aussi nombreux aujourd'hui pour cette conférence de presse. Merci beaucoup. Добрый день, дамы и господа. Большое спасибо, что вы в таком количестве пришли на эту сегодняшнюю пресс-конференцию. En préambule de vos questions, je voudrais vous présenter, je vous demande de bien vouloir transmettre à mon public russe tous mes remerciements pour notre histoire d'amour qui dure depuis 33 ans et leur fidélité après tant d'années. Прежде всего, предваряя ваши вопросы, я хотел бы, чтобы вы передали российской публике мою благодарность за историю любви, которая длится уже 33 года, и за верность, которую я ощущаю, верность со стороны российской публики. C'est assez rare pour un artiste d'avoir deux générations présentes à ses concerts, et ce bonheur m'est arrivé depuis presque 5 ans. Не часто случается так, что у исполнителя на концертах присутствует сразу два поколения, и это счастье я испытываю уже в течение 5 лет. Je ne suis pas un homme de guerre, je pense l'avoir prouvé pendant toute ma carrière, mais je suis un homme de paix. Я не человек, который любит воевать. Мне кажется, я доказал это на протяжении своей карьеры. Я скорее человек мира. Mais chacune de mes chansons est comme un enfant pour moi. Но хочу сказать, что каждая из моих песен – это как мое собственное дитя. J'ai composé durant toute ma carrière plus de 500 chansons, et je n'ai jamais été attaqué. За свою карьеру я написал более 500 песен, и ни разу меня не атаковали. Mais j'ai été obligé d'intenter des procès à beaucoup de compositeurs célèbres et chanteurs très célèbres aux États-Unis, en France, en Allemagne, en Angleterre, qui ont plagié mes chansons, et j'ai toujours gagné. Но я, однако, был вынужден преследовать в судебном порядке многих композиторов и знаменитых исполнителей в США, Франции, Германии, в Англии, которые занимались плагиатом моих песен, и я неизменно выигрывал. Par rapport à la plainte que mes conseillers juridiques et avocats ont déposée, mon seul désir était de récupérer la paternité de ma chanson et recevoir bien sûr les revenus qu'elle a produits. Car si l'on prend une chanson à un compositeur, celui-ci ne pourra plus créer. Что касается того иска, который мои юридические консультанты и адвокаты представили, с которым они выступили, единственное мое желание восстановить мои авторские права на эту песню и получить те доходы, которые генерировала эта песня, потому что если у композитора отнять песню, он больше не сможет ничего создать. Les droits d'auteur font vivre ceux qui nous font rêver. C'est la devise de notre société d'auteurs en France, la SACEM. Авторские права – источник существования тех, кто помогает нам мечтать. Это поэтический девиз Общества защиты авторских прав во Франции, или сокращенно по-французски САСЭМ. Les experts musicaux auprès des tribunaux français et russes, et après analyse des deux chansons, ont confirmé que 41% de Zetskokaya Lubov ont été pris de ma chanson Symphonic Space Dream. Музыкальные эксперты, которые работают в судах Франции и России, после анализа двух песен подтвердили, что 41% песни «Жестокая любовь» были позаимствованы из моей композиции Symphonic Space Dream, ее английское название, то есть симфоническая мечта космическая. Et si nous parlons seulement que du refrain, les expertises musicales montrent 71% de mêmes notes. 71%. А если мы будем говорить исключительно о припеве, то та же экспертиза показывает, что 71% музыкальных нот совпадает. Я подчеркиваю, 71%. Cela ne peut pas être dû au hasard, et toutes les personnes, même non musiciennes, peuvent s'apercevoir de la ressemblance frappante entre les deux chansons. Это не может быть дело случая, и все лица, которые даже не имеют отношения к музыке, легко могут заметить сходство, потрясающее сходство двух песен. Même si le rythme a été changé, quant aux deux experts musicaux, ils ont confirmé qu'il y avait un plagiat. Хотя ритм песен и был изменен, второй песни был изменен, тем не менее оба музыкальных эксперта подтвердили, что речь идет о плагиате. Cette chanson est devenue le plus grand succès de Philippe Kirkorov et a généré beaucoup de revenus pour Oleg Popov, le compositeur, Philippe Kirkorov, le chanteur, la maison de production de Philippe Kirkorov, la compagnie Sony Entertainment. Надо сказать, что эта песня была самым крупным успехом Филиппа Киркорова и помогла получить доход Олегу Попкову, композитору Филиппу Киркорову, певцу-исполнителю, а также продюсерской компании Филиппа Киркорова, компании Ronis и Sony Entertainment, которая занималась дистрибуцией этого диска. Notre plainte est dirigée, bien sûr, en justice contre toutes ces personnes ou ces compagnies.
Таким образом, мой судебный иск направлен против всех этих лиц или этих компаний. Le 9 novembre dernier, un directeur de Philippe Kirkorov a pris contact par mail avec un de mes assistants à Paris. 9 ноября сего года директор Филиппа Киркорова вступил в контакт посредством электронной почты с одним из моих помощников в Париже. Et il lui a demandé si j'accepterais d'avoir une conversation téléphonique avec lui. И спросил у Avec него, Philippe Kirkorov. согласен ли я буду поговорить по телефону с ним, то есть с Филиппом Киркоровым. Après accord de mes avocats, donc j'ai accepté, mon désir étant d'essayer de trouver une solution à l'amiable et raisonnable. После консультации с моими адвокатами, которые дали согласие, я согласился, в свою очередь, на этот телефонный разговор, поскольку моим желанием было найти решение мировое и разумное. Ma conversation avec Philippe Kirkorov a été très courtoise et s'est très bien déroulée. У нас состоялся очень вежливый, обходительный разговор с Филиппом Киркоровым. В целом он прошел хорошо. J'ai terminé cette conversation, qui a été d'ailleurs enregistrée. Я Je завершил l'ai faite enregistrer. телефонный разговор, который я, кстати, записал. En lui disant que si toutes les parties étaient prêtes à effectuer une proposition ferme et raisonnable, И сказал ему, завершая этот разговор, что если все стороны готовы выступить с твердым и разумным предложением, mon avocat Lyudmila Evar et mon représentant juridique Igor Trunov seraient prêts évidemment à l'examiner et un accord avec moi terminer cette affaire. и тогда, разумеется, мой российский адвокат Людмила Айвар и мой юридический представитель Игорь Турнов были бы готовы рассмотреть это предложение и в согласии со мной завершить это дело. La proposition qui m'a été faite n'était vraiment pas raisonnable. C'était une proposition financière, de retrouver la paternité de ma chanson, mais la proposition n'était vraiment pas raisonnable. То предложение, которое было мне тогда сделано, оно касалось финансовой стороны вопроса, связанной с авторством моим этой песни, было неразумным. Et ne correspondait en rien, ni de près ni de loin, au profit qu'avait généré cette chanson pour messieurs Popkov, Kirkorov, Kirkorov Productions et Sony Entertainment. И никоим образом это предложение не соответствовало даже близко тем прибылям, которые получили с той песни господа Попков, Киркоров, компании Киркоров Production и Sony Entertainment. Philippe Kirkorov m'a renvoyé un mail le 23 novembre dernier en me disant que la somme qu'il me proposait représentait déjà beaucoup d'argent, qu'il n'avait pas plus à me donner, qu'il était obligé d'emprunter cet argent et que je pouvais continuer ma plainte contre les autres. Таким образом, 23 ноября сего года Филипп Киркоров написал мне еще одно электронное послание, заявив, что ту сумму, которую он мне предлагал, это было представлять собой крупную сумму, что он мог дать мне только эту сумму, и что он даже был вынужден занять эти деньги, и что я мог, с его слов, продолжать свой иск против остальных. Et me disant donc, pour terminer, qu'Oleg Popov était un homme riche et que la mafia l'aidait. И в завершении этого разговора он мне сказал, что Олег Попков человек богатый и что ему помогает мафия. Est-ce que c'était le début d'une intimidation? Cela ne m'a pas fait peur du tout. Шла ли речь о начале некого устрашения? Ну, во всяком случае, меня это нисколько не напугало. Le vendredi 25 novembre, donc c'est il n'y a pas très longtemps, à 10h59, Philippe Kirkorov m'envoyait un mail en me faisant une proposition d'indemnisation que nous avons pensé très correcte. И, наконец, 25 ноября, то есть совсем недавно, в 10:59, Филипп Киркоров направил мне электронное сообщение, сделав предложение в отношении компенсации, которую мы сочли приемлемым. Entre le 25 novembre et le 28 novembre, pas moins de 63 mails reçus de Kirkorov et répondus par moi. В период с 25 по 28 ноября не менее 63 электронных сообщений были получены мною от Киркорова, и я на них ответил. Nous sommes à deux doigts de l'accord. Il est d'accord sur ce que je lui propose, je suis d'accord sur ce qu'il me propose. On est à deux doigts de signer. Мы были в 2 шагах от подписания договора. Я был согласен с тем, что он предлагает, он был согласен с тем, что я предлагал. Quand Philippe Kirkorov, tout d'un coup, change d'avis et me dit qu'il veut faire cet accord directement avec moi. И вдруг ни с того ни с сего Филипп Киркоров меняет свое мнение и говорит мне, что он хочет заключить это соглашение напрямую со мной. Sans les avocats, et me proposant d'effectuer le versement de l'indemnisation en liquide. Без адвокатов и предложил при этом выплатить мне компенсацию наличными. Bon, je demande à mes avocats, je vois comment ça peut se faire.
Et je refuse cela, ou alors qu'on signe l'accord avec mes avocats me représentant, avec un notaire, et qu'un virement bancaire soit effectué. Я консультируюсь со своими адвокатами после этого, и это для меня неприемлемо, и со своей стороны предлагаю, чтобы мы подписали это соглашение в присутствии адвокатов, в присутствии нотариуса, и чтобы при этом был сделан официальный банковский перевод. Et après, les choses ont évolué, mais bon, ils savaient que je venais pour faire cette conférence. Потом история получила еще дальнейшее развитие, но он знал, что я намереваюсь прибыть сюда, чтобы дать эту пресс-конференцию. Jusqu'à hier matin, tout était d'accord. До вчерашнего утра все было согласовано. L'agreement devait être signé. Должно было быть подписано соглашение devant notaire. В присутствии нотариуса. Nous avions accepté de recevoir l'intégralité de la somme en liquide, mais certifiée par le notaire. Мы были готовы получить всю сумму наличными, но, естественно, при соответствующем удостоверении нотариуса. Et tout d'un coup, заверении, простите, нотариуса. Hier, on se retrouve à mon hôtel avec mes avocats et tout change. On avait rendez-vous avec eux. И вдруг вчера все поменялось. Мы должны были со своими адвокатами встретиться в моей гостинице здесь, в Москве. Ils viennent pas au rendez-vous. Они не пришли на эту встречу. On a un rendez-vous à 16h à ma banque. У нас была назначена встреча в 16 часов в банке. Où un ami m'a fait l'amitié de m'ouvrir un compte. On a rendez-vous à 16h. Где мой друг любезно помог мне открыть счет. Таким образом, встреча должна была состояться в 16 часов. À 15h, il m'appelle ou m'envoie un SMS en me disant non, Philippe ne veut pas aller à ta banque. Allons dans un bar. C'est l'avocat qui t'appelle. Oui. В 15 часов мне звонит адвокат Филиппа Киркорова и говорит: нет, Филипп не хочет с тобой встречаться на прежних условиях, пойдем лучше в бар. Nous regardons et on se dit on va pas aller dans un bar, c'est quoi? И мы смотрим на себя друг на друга с адвокатами. Signer un document officiel avec notaire, c'est impossible. И говорим, что нет, конечно, мы не пойдем в бар, это же невозможно подписывать в баре официальный документ в присутствии нотариуса. Donc nous proposons le rendez-vous à 16h à ma banque. Тогда мы делаем встречное предложение встретиться в 16 часов в моем банке. Encore une fois pour signer le document et l'agreement qu'il a reçu déjà depuis une semaine. И для того, чтобы подписать, чтобы подписать это мировое соглашение в присутствии нотариуса, адвокатов, но это соглашение уже было ему направлено за неделю до этого. Et notre proposition est encore refusée par l'avocat qui dit non, Philippe, il est très... Ah là là, il est fragile en ce moment, il préfère aller à sa banque. И адвокат Филиппа Киркорова вновь отказывается от этого предложения. Говорит: нет, сейчас Филиппа, он ощущает себя очень хрупким, если дословно переводить. Он предпочитает направиться в свой банк. Nous acceptons, donc nous allons à sa banque. Мы соглашаемся с этим и едем в его банк. Nous sommes là, tous les trois. Вот nous attendons. Все трое здесь присутствующих. Tous les deux. Точнее, нас двое было. Nous attendons, ils arrivent, c'est-à-dire Dobrinsky, l'avocat de M. Kirkorov et l'assistante de Dobrinsky. Таким образом, мы вдвоем ждем его. Прибывает господин Добровинский, адвокат Киркоров, господин Киркоров и помощник господина Добровинского. Kirkorov s'approche de moi. Bonjour, comment ça va? Je suis tellement content. Blablabla. И господин Киркоров подходит ко мне, говорит: добрый день, как дела? Я так рад. Bon, je lui dis pas de baiser, hein, sois gentil. Я говорю: пожалуйста, без поцелуев, ладно? Будь любезен. Et puis tout d'un coup, je commence à lui parler en lui disant bon, maintenant c'est bon. Tu avais peur pour ta réputation. Que ça allait mal aller pour toi, pour ton nom, pour cette histoire de plagiat. On a trouvé un accord. Tu es d'accord pour signer, tout le monde est d'accord pour signer cet agreement. Et tu as amené l'argent comme c'est prévu. Но я говорю: окей, хорошо, ты опасался за свою репутацию, за свое имя, и за ущерб, который нанесет это имя, этот плагиат. Ну вот хорошо, мы сейчас подпишем соглашение, а ты привез деньги так же, как мы об этом и договаривались. Tout semble se passait très bien. Вроде как все проходило очень хорошо. Quand tout d'un coup, l'assistante de son avocat, Dobrinsky, se tourne, prend dans sa pochette une enveloppe et pose sur la table deux liasses de billets de 500 €. И вдруг помощница адвоката Добровинского достает откуда-то конверт и кладет две связки наличных
банкнотами по 500 евро. qui correspondait absolument en rien avec l'accord de la somme sur lequel on était tombé d'accord et que j'ai pas demandé. C'est lui qui m'a fait la proposition. Но хочу подчеркнуть, что та сумма, которая была положена, ни в коей мере не соответствовала той сумме, о которой была достигнута договоренность в рамках мирового соглашения, которое я не предлагал, а он предлагал заключить. Il m'a fait une première proposition et il m'a fait celle d'hier. Et après, il m'a fait la deuxième proposition sur laquelle on s'était entendu. Таким образом, он мне сделал первое предложение, потом он мне сделал второе предложение, по которому мы достигли договоренности, ну и еще было то предложение, которое он сделал вчера. Et donc je lui dis, c'est pas du tout ce qu'on s'est dit. C'est pas du tout ce qu'on s'est dit. И я говорю, извини, пожалуйста, но это совсем не то, о чем мы с тобой договаривались. Et là, il se lève И тут он поднимается, en faisant comme ça. встает такой, делает жест, Il sort du bureau. выходит из Son кабинета, avocat sort du bureau. выходит оттуда Son же его assistante адвокат, sort du bureau. помощница адвоката также выходит из этого кабинета. Et là, c'est un coup de théâtre. И тут некое театральное действие Une minute происходит. après, il y a 60 policiers qui débarquent. Через минуту заходит, буквально вырываются 60 полицейских. Pas très gentils, qui rentrent dans le bureau. Donnez-moi les portables, personne ne téléphone, tout le monde reste ici, on se tait, personne ne parle. И ведут себя не слишком любезно. Говорят, так, никто не разговаривает, забирают мобильники, никто никому не звонит, все молчат. Un très mauvais film de série Z policier, quoi. Ну, такой очень плохой детективный фильм, как в плохом детективном кино, знаете, серия Z. Qu'on a tous vu à la télévision, mais par contre, de le vivre, c'est quand même différent. Мы все, конечно, видели эти фильмы, но я вам хочу сказать, вживую это на себе ощутить, несколько иные впечатления. Voilà, donc on a été victime d'un guet-apens. Поэтому мы стали жертвой западни. On a été victime d'une action stupide. Мы стали жертвой очень глупой акции, преступной акции. Donc j'ai été suspecté d'être un criminel pendant 8 heures. В течение 8 часов меня подозревали в том, что я являюсь преступником. On est resté 7 heures dans la banque ou 6 heures dans la banque. Мы около 6-7 часов находились в этом банке. Sans rien faire, sans pouvoir téléphoner. Ничего не делали и при этом не имели возможности ничего делать, ни даже позвонить. Après, on a été transféré à la police. Потом нас доставили в полицейский участок, но имеется в виду ОВД. При этом были запущены на всю громкость сирены. Pas très gentiment, un petit peu violemment. Не так, чтобы очень любезно с нами обошлись, достаточно грубо. Как будто мы были преступниками, короче говоря. Alors qu'en fait, le criminel, c'est pas nous. Nous sommes les victimes. Преступники не мы скорее жертвы. Nous sommes les victimes, nous n'avons rien demandé, nous n'avons fait aucune proposition. Les propositions viennent de lui. Являемся жертвами, мы ничего не просили и не делали никаких предложений. Предложения исходили от него. Et c'est lui qui tient pas sa parole, et c'est son avocat, parce que son avocat a bien manigancé toute l'histoire. И он не держит свое слово, и все это было подстроено его адвокатом. Voilà, ça a été très dur. В общем, это было очень тяжело. Il ne pouvait rien nous arriver. Moi, je suis encore obligé de déposer auprès du juge cet après-midi, là, en fin d'après-midi. Мы ничего не могли сделать. Я сегодня еще днем должен буду давать показания судье. En leur expliquant ce qui s'est passé. Должен буду объяснить, что произошло. En leur montrant les 66 mails écrits et répondus à Kirkorov. И я должен буду показать им son adresse personnelle email. Те 66 электронных сообщений, полученных от Киркорова, на которые ответил, на его личном электронном адресе. En leur faisant écouter le premier enregistrement de la première conférence par téléphone. И я дам им прослушать первую запись того телефонного разговора по конференц-связи, которая у нас была. Juste pour essayer de prouver très vite que d'abord je suis musicien, donc j'ai l'oreille musicale. Чтобы быстро доказать им, что, во-первых, я являюсь музыкантом, у меня хороший музыкальный слух. Je peux reconnaître les voix. Я могу хорошо различать голоса и узнавать их. Et deuxièmement, ces propositions n'ont pas pu être faites par des fakes ou des gens qui se font passer. И таким образом, чтобы показать, что не могли его предложения быть сделаны так называемыми пранкерами и людьми, которые выдавали себя якобы за него. Voilà. Je dois dire aussi, on va terminer, je vais vous laisser poser des questions, mais on va dire que quand même, vous qui êtes en Russie, que vous connaissez Kirkorov, parce qu'il n'est pas connu en France, mais il n'est pas connu en Europe, mais bon, vous le connaissez en Russie, vous savez très bien qu'il y a plus de 30 chansons qui ont été volées par Philippe Kirkorov, en tant que compositeur ou en tant qu'interprète. Ça a été volé, les chansons de l'Eurovision, ça a été volé, il y en a au moins 2. Enfin, on a une liste entière de chansons qui ont été volées.
Et je vais vous donner... Voilà, vas-y. Я хочу, тем не менее, вам сказать, вы-то хорошо знаете Филиппа Киркорова, он неизвестен во Франции, неизвестен в Европе, но вы-то знаете, и наверняка вы знаете, что в целом более 30 песен было им украдено, либо им в качестве композитора, либо в качестве исполнителя, в том числе речь идет о песне на Евровидении. Donc c'est pas une nouveauté pour vous. Поэтому для вас, наверное, это не новость. Et la façon dont il s'est conduit et comment ça s'est passé hier, c'est vraiment, c'est un guet-apens, c'est un truc de mafia. И то, что, как он себя повел, то, что произошло вчера, это настоящая западня, это какая-то вообще мафиозная история. C'est criminel et on va déposer en ce sens, mes avocats vont déposer en ce sens une plainte au pénal pour crime et pour dénonciation calomnieuse. И надо сказать, что это на самом деле преступление было совершено, и, соответственно, мои адвокаты подадут жалобу в прокуратуру уголовного характера, и в том числе за диффамацию, то есть за клевету в отношении меня. Et je pense que ça va lui faire beaucoup plus mal pour sa réputation que d'avoir accepté l'accord qu'il nous avait proposé. И я думаю, что ему это нанесет гораздо больший ущерб его репутации, нежели факт подписания того, который не состоялся, того соглашения, о котором мы договорились. Pour revenir aux chansons copiées ou plagiées, чтобы вернуться к тем песням, о плагиате которых идет речь, un scoop pour vous. Вот вам супер-сенсация. Mon ami depuis 30 ans, qui est un très grand compositeur et qui a composé entre autres pour Dalida. Например, мой друг, которого я знаю уже более 30 лет, и который писал песни, в том числе для французской певицы Далиды. Il lui a écrit un très grand hit que Philippe Kirkorov a décidé de le chanter en russe, comme ça, sans demander à personne, en 1998. Он написал для Далиды в свое время, мой друг, композитор французский, суперхит, который Филипп Киркоров решил в 1998 году исполнить на русском языке, не спросив разрешения. Sans demander la moindre autorisation, ni de l'éditeur, ni de l'auteur, ni du compositeur de cette chanson. Не попросив разрешения ни у издателя музыкального, ни у автора, ни у композитора. Cette chanson, et c'est un ami depuis 30 ans. А это мой друг, которого я знаю уже более 30 лет. Cette chanson, vous la connaissez tous. Elle s'appelle Salmaya Salama. Все вы знаете эту песню. Дидье исполнил вам ее, напел кратко. Mon ami compositeur original n'a jamais reçu un centime de la société d'auteurs russe Larao. И мой друг, оригинальный композитор, написавший музыку этой песни, не получил ни одного сантима от Российского общества охраны авторских прав. Et un nouveau scoop pour vous aussi. И еще одна сенсационная новость. Certainement intenter un procès contre Philippe Kirkorov et les personnes ayant adapté cette chanson sans autorisation. И я думаю, что он, то есть имеется в виду мой друг, наверняка также подаст иск и начнет судебное расследование против Филиппа Киркорова и тех лиц, которые адаптировали эту песню в России, не получив на то разрешение. Concernant le plagiat de ma chanson, nous avons aujourd'hui plusieurs options de continuer la plainte, soit de la continuer en Russie, soit aux États-Unis, parce que M. Kirkorov a des biens aux États-Unis, immobiliers. Я могу вам сказать в отношении плагиата моей собственной песни, что у нас есть несколько вариантов о продолжении иска либо в России, либо в Соединенных Штатах, где у господина Киркорова есть недвижимость. Donc ce qu'il y a de sûr, c'est que même ce qui s'est passé hier, ça ne m'impressionne pas du tout et que je continuerai jusqu'au bout. И точно могу вам сказать, что то, что произошло вчера, меня ни с коим образом не впечатлило, и я буду идти до конца. J'estime avoir été suffisamment patient et ouvert à une proposition. M. Kirkorov a voulu jouer au plus malin. Я считаю, что я проявил достаточно терпения и был достаточно открыт предложением, но господин Киркоров, видимо, решил показать, что он самый умный. Mais jamais la souris ne pourra effrayer le chat, tel que jamais les plagieurs auront raison contre le plagié, tant que la justice sera justice. Но я хочу сказать, что никогда мышь не сможет напугать кошку, точно так же, как плагиаторы никогда не смогут победить жертв плагиата до тех пор, пока правосудие будет оставаться правосудием. Maintenant, ce que vous savez certainement, c'est tout à fait modestement, mais quand même, c'est la réalité. Je viens en Union soviétique, en URSS depuis 1983. Et en Russie, bien sûr, depuis 1983. Могу вам сказать, может быть, скромно, не скромно с моей стороны, но хотелось бы сказать, все-таки напомнить, что я уже приезжаю в Советский Союз, ну и в Россию, начиная с 1983 года. J'estime avoir modestement contribué au rapprochement de la culture russo-française, la russe et la française. Я все-таки считаю, что я внес свой скромный вклад в сближение двух культур, культур двух стран, русской культуры и французской культуры. À travers ma musique,
J'ai donné, pour la première fois, j'ai obtenu de M. Louchkov en 1992 de donner le premier concert sur la place Rouge et ainsi, quelque part, rendre cette place pour la fête. Я помню, что я получил разрешение от господина Лужкова, тогдашнего мэра Москвы, на проведение концерта в 1992 году на Красной площади. Таким образом, я как бы вернул празднику эту площадь. Voilà, notre histoire d'amour continue. Je veux la continuer parce qu'elle est magnifique. Таким образом, история любви между мной и Россией продолжается. Я хочу, чтобы она продолжалась, потому что это прекрасная история. Pour un créateur, c'est le plus beau cadeau. Это лучший подарок для человека творческого. Voilà. Je vous remercie. Je suis prêt à répondre à peut-être pas toutes vos questions, mais quelques-unes. Ну, таким образом, я завершил свое вступление. Я готов ответить, может быть, не на все ваши вопросы, но на некоторые из них.